Посмотрим вот такого интерактивного кролика с крольчатами. Ставим батарейки, потому что в комплекте их не было. При нажатии на спину может издавать звуки. На лапке тоже есть кнопочка, это микрофон. При нажатии кролик будет повторять за вами. Привет. Привет. Как дела? Как дела? Ля-ля-ля. Ля-ля. А теперь ответственный момент. Принимаем роды у кролика. Вот такие крольчатки у нас родились. Теперь нам нужно покормить крольчат. Для этого мы их прикладываем к маме крольчихе. Как только они начнут кушать, мы услышим это по характерным звукам. Крольчатки, наверное, уже наелись. Теперь нужно покормить маму. Когда прикладываем бутылочку, тоже появляются вот такие звуки. Наверное, наелись.